В каждом пунктовом сооружении ответственным по пожарной безопасности является сам настоятель. Настоятель или же уполномоченное им лицо. Просто обучение пожарной безопасности. На каждом объекте подроспись в специальном журнале. Накануне праздника при полный стене или потолку. не должны устанавливать приспособления и свечи, где использовал... В случае, если кому-то не хватает кислорода, у кого-то есть проблемы с сердечной деятельностью, на сонной артерии. Раз. Она отсутствует. Затем значит, размещаем руку по оси тела.

Смотрите, внимательно. Вот вы вот так его стряхнули, если он стоит у вас часто, и делайте вот такое движение. Берите, пробуйте. Вот перед тем, как это, перед тем, как это, да. Появишь, потому что руки, это все ж... Наберете и вот так вот нет. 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 Старайтесь, нет. Нет. старайтесь прямо не сразу. прямо а старайтесь. Вот Когда вы, вы сразу вот туда моторили... Он сразу получается. Вот вы, насколько в расстоянии вы нажду вы включаете. Выключаете. А когда сразу вот так ему цеешь, вот, да? Сразу... Что сразу начинает вот отсюда не